Advaita Bhakt was the place of bhajan of Advaita Charya when he came to Vrindavan. And then further along, just as Imlitala was the place of bhajan of Sri Chaitanya Mahaprabhu when he came to Vrindavan. So similarly, this Shankar Bhakt was the place of bhajan of Nityananda Prabhu when he came to Vrindavan. When Nityananda Prabhu came here, it was before he had met our Sri Satchinanda Gauri. He had been doing Kirtan Yatra, visiting all the holy places for about 20 years since his childhood, since he left home. Порядка 20 лет с того самого момента, как он оставил эко-чакру, это где-то более 20 лет, он совершал тиртха-ятру по разным святым обителям. He had received diksha from Lakshmipati Tirtha and shiksha from Sri Madhavendra Puri. От Лакшмипати Тиртха он получил дикшу, от Мадхавендра Пури он получал шикшу. Nityananda was completely madly in love for Krishna. Nityananda был повышен от любви к Шри Раде и Кришне. So he is absorbed in his mood of being Balaram, Krishna's brother. And был погружен в настроение того, что он является Баларамом, братом Кришны. And Nityananda used to come here, and he was embracing the cows and asking them, "Kotai Kanai, have you seen my brother Kanai?" Nityananda Prabhu приходил сюда, обнимал корову, спрашивал, Kotai Kanai, видели ли вы моего брата Канаю? And weeping, he would ask the coward boys that he met here, "Have you seen my Kanai?" И плача, он спрашивал пастухов, "Вы видели моего Канаю?" Sometimes he would faint and roll on the ground. Временами он терял сознание, временами он падал на землю, катался в пыли. So as he was weeping in separation from Krishna here at Chengavat, he heard Akashvani. И по мере того, как он пребывал здесь в настроении разлуки в Шингарвате, он услышал Акашвани, небесный голос. Now the voice said, "Now it is Kali Yuga. A new Kanaya has appeared in Navadvip Dham." Голос сказал ему, сейчас Кали Юга, и твой Канай явился в Навадвипадхаме. So being somewhat pacified and encouraged, Nityananda Prabhu got up from here and he went to Navadvip Dham and to the house of Nandanacharya, and there was his first meeting with our Satchinanda Gauri. Это приободрило Нитянанду Прабху, придало ему мужество, придало ему вдохновение, и он отправился тогда в Шринавадвипу Даму, в дом Нанданачари, и там он встретился с нашим Чайтанья Махапрабху. Нитянанда Прабху is called Avadhut. Нитянанда Прабху зовут Avadhut. That means his behavior is quite unconventional. Это означает, что он как не от мира сего, то есть ведет он себя очень странно. After Mahaprabhu took sannyas, and he went to stay in Jagannath Puri, then every year 200 or 300 devotees from Navadvip, from Shikanda and Shantipur and other places, they all came together in a parikrama party from Bengal through to Orissa and to Jagannath Puri. И с того момента, как Шри Чайтанья Махапрабху он принял саньясу, то отсюда парикрама порядка 200-300 человек, на самом деле, из Шиканды, из Навадвипа Дамы, из Кулинаграма, из Шантипура, она приходила каждый раз в Джаганатхапуре, чтобы навестить. When they were traveling, Shivananda Sen, he used to be in charge of managing the whole parikrama party. Shivananda Sen в это время заведовал всем менеджментом на парикраме. He knew all the paths through Orissa. Он знал все дороги через Орису. And he used to manage the accommodation, prasadam, and the payment of tolls. Потому что они шли, получается, из Бенгала в Орису и в Джаганатхапуре. Он тогда занимался и всеми делами по просаду, и жильем преданных, и также, чтобы они платили определенные налоги по дороге. So one day they were coming through a toll, and the toll officer, he said that your party can keep going, but I will have to discuss with you how to negotiate what the tax will be. И однажды они проходили очередную таможню, и тогда им сказали, что ваша парикрама может пройти, но мы вам назовем такую-то сумму. So the whole parikrama party continued with Nityananda Prabhu
And they came to close to the next village and they sat down beneath the trees there and they were waiting for Шивананда Сайи to come. Вся парикрама прошла и села под деревьями в небольшой роще, ожидая Шивананда Сайи, пока он завершит прохождение таможни. So Шивананда Сайи was very much delayed, entangled in negotiating the toll with this officer, customs officer. И Шивананда Сайи просто застрял на этом пункте, потому что они никак не могли договориться о цене. So time was going on. Время шло. And the whole Parikrama party, they were sitting under the trees. They had no prasadam, nowhere to stay. Вся парикрама сидела, не имея ни крохи просады, не имея ни места, где они могли бы расположиться. Просто все сидели под деревьями, ожидая его. Nityananda Prabhu became very restless. Nityananda Prabhu пришел в состояние беспокойства. And he said, "Ah, I curse that the three sons of Шивананда Сайи will die." Он пробил Шивананда Сайи, он сказал, "Я проклинаю трех сыновей Шивананда Сайи, чтобы они умерли." So then Шивананда Сайи's wife started to cry. Жена Шивананда Сайи разрыдалась. His nephew Шриканта was really upset. Его племянник Шриканта тоже очень сильно расстроился. So then finally Шивананда Сайи finished the negotiations and paid everything and then he came there. Наконец-то Шивананда Сайи, заплатив необходимые налоги, он пришел к тому месту, где сидели все вайшнавы. So when he arrived, he bowed down to Nityananda and Nityananda. И когда он пришел, он склонился перед Нитянандой Прабху, и Нитянанда Прабху просто пнул его ногой, когда тот склонился. Then Шивананда Сайи, he was loudly calling, "Haribo! Haribo!" Шивананда начал громко кричать в экстазе: "Харибол, Харибол!" He said, "Today I am so fortunate." Сказал: "Сегодня я настолько удачлив." Because today Nityananda Prabhu has accepted me as his servant. Потому что сегодня как своего слугу меня принял сам Нитянанда Прабху. If a mother has some children, если у мамы есть детишки, but then there are some other children being naughty, but she will not go and slap them. She will only give the discipline to her own children. И где-то там играют другие дети на площадке, она никогда не будет их там образовывать, призывать к порядку, а будет только на своих детей стараться повлиять. So Шивананда Сайи was ecstatic. Today I have been accepted by Nityananda Prabhu as his servant. Шивананда Сайи просто ликовал, он возрадовался, он говорил, что сегодня Нитянанда Прабху принял меня своим слугой. Today I have been blessed by the dust of his lotus feet, which is even inaccessible for Lord Brahma and Lord Shiva. Сегодня я получил благословение пыли с его лотосных стоп, которые недоступны даже для Господа Брахмы, даже для Господа Шивы. Today I have achieved everything in dharma, artha, kama, moksha and krishna praying. Сегодня я обрел все в дарме, в карме, в артхе, в мокше и получил кришна прему. My life and all my dynasty and all my family members, their life is successful also. Жизнь и моя успешная, и моих детей, и членов моей семьи, все обрели успех в этой жизни. Because I've been accepted by Nityananda Prabhu. Потому что сам Нитянанда Прабху принял меня. So then Шивананда Сайи again bowed down to Nityananda and Nityananda picked him up smiling and embraced him. Шивананда Сайи снова склонился перед Нитянандой Прабху, и Нитянанда Прабху поднял его и обнял. И улыбнулся. So his behavior is avadut. Ведет он себя очень странно, он авадут. You know, did the three sons of Шивананда Сайи die? Умерли ли трое сыновей Шивананда Сайи или нет? No. Нет. If some child is doing something, если ребенок шалит, dangerous, что-то опасное делает, then the mother will say, "Don't do that." Мама придет и скажет, так не делай. Otherwise, if the child's not obeying, the mother will say, "Okay, go and kill yourself." Или мама, она просто может сказать, что, ах, ну ты хочешь продолжать так же делать, ну давай иди убей себя. Does it mean that the mother wants the child to kill himself? Значит ли это, что она хочет, чтобы ребеночек так умер? So mother can say, "Oh, go and kill yourself." Мама может сказать в сердцах, иди, давай, погибай. But if someone else will say to the child, "You should kill yourself." Но если кто-то другой скажет ребенку, иди, убей себя. Then the mother will become ferocious and beat that person. Мама придет и ярость, и побьет этого человека. Даже несмотря на то, что она сама также может сказать, но все равно этому человеку достанется за такие слова. Why? Почему? Because of love. Из-за любви. And if the mother will say it, it means maybe you have a very long life. Если мама так скажет, это означает прямо противоположное. Живи долго. So in the same way, if Nityananda Prabhu will say, "May Шивананда Сайи's three sons, they should die." Также если Нитянанда Прабху так говорит в сердцах, пусть трое сыновей Шивананда Сайи умрут.
he can say it. Он это может говорить. Because of his intense love for Шивананда. Из-за его интенсивной любви к Шивананда Сену. And will his children die? И помрут ли его дети? Never. Никогда. When Шивананда Сен and his family arrived in Jagannath Puri. Когда Шивананда Сен и члены его семьи прибыли в Джаганатхапури? Шивананда Сен bowed down to Махапрабху. Он склонился перед Махапрабху. And his youngest son was a baby just being born. И младший его сын, он был новорожденным. And he said, "Oh, this is my youngest son, Paramananda Das." И Шивананда Сен сказал, "Вот это мой младший сын, Парамананда Дас." So Махапрабху changed his name, said his name will be Пури Дас. И Махапрабху поменял его имя. Нет, это имя не подходит, его будут звать Пури Дас. Because Махапрабху's senior Gurujan used to stay with him in Jagannath Puri. Парамананда Пури. Потому что Парамананда Пури, он жил в сочетании Пури. И хотя мальчика назвали Парамананды родители, но Махапрабху всегда его звал Пури Дас. And Махапрабху reached out his foot and put his big toe, and the baby was sucking the big toe of Махапрабху. И Махапрабху протянул свою стопу, и маленький мальчик ухватился ротиком за большой палец читания Махапрабху и начал его сосать. So by tasting the nectar of Mahaprabhu's lotus feet, when that baby grew up, he became Kathikarnapur. И вкусив нектар лотоса стоп. Выросший этот мальчик, он стал знаменитым поэтом Кави Карнапуром, который написал Ананда Бриндаван Чампу и другие различные читания Чандра Дой Анатакам и так далее, другие произведения. Аланкар Кустугу. So, after Махапрабху met with Шивананда Сен and his sons, после того, как Махапрабху встретился с Шивананда Сеном и его сыновьями, then he sent them to go to their quarters where they were staying in Puri. То он отправил их располагаться в том месте, где они жили в Пури. But then Махапрабху told his servant Govinda Das. А потом Махапрабху обратился со следующими словами к Говинда Дасу, своему слуге. When I take prasadam every day, when I finish, take my reverence and give to the Shivananda Sen's family. Он сказал, когда while they stay. Каждый день, пока, когда я буду кушать просадом, остатки от моей пищи приноси в себе Шивананда Сены, чтобы они тоже кушали мой махапрасад. So no one else had this great fortune. Никто другой не удостаивался такой величайшей удачи. How did this mercy come to them? Как эта милость, она достигла их? Why not kick him, Nityananda? Потому что Нитянанда Прабху его пнул тогда. So causelessly merciful. But how is mercy comes in a way we may not understand. Нитянанда Прабху, он так беспричинно милостив, но как его милость достигает человека, никто не может сказать. So we're remembering the mercy of Nityananda Prabhu. This is his place where he's eternally doing that. Поэтому мы помнитуем здесь, на этом месте, Нитянанда Прабху, потому что здесь он вечно совершает баджан. So we can now Kali Yuga is gone. Сейчас Кали-юга светёт, поэтому обычные души не могут видеть Нитянанда Прабху. Но в форме Гурудева Нитянанда Пракаша, Нитянанда Прабху, он всё ещё присутствует на земле. Я помню, что однажды мы сидели в Кешавади Гауди Матхе, мы пели баджаны, ожидая прихода Гурудева на лекцию. И Вьясасана Гурудева располагалась так, а я сел не напротив Гурудева, а вот прям по его сторону, считай, на его стороне. Пока я делал баджаны, вдруг меня пронзила острая боль. Кто-то меня какой-то попу там так стрезал хорошо. Я повернулся, а это был Гурудев. Поэтому мне тоже есть опыт такой. Получил от Нитянанда Пракаша. So then he told me, don't sit there, sit there. И Гурудев мне сказал, you want me to sit at the side, like you. И Гурудев мне сказал, right there in front. Не садись справа от меня, а садись
прямо напротив меня. Because when I'm speaking Hare Krishna, some of Katar is coming from my mouth and some is coming from my eyes. Потому что Гурудев сказал, во время того, как я Hare Krishna рассказываю, то Hare Krishna одна выходит из моих уст, а другая из моих глаз. So if you don't sit in the rays of my eyes, then you'll not catch it. Поэтому если ты не будешь сидеть в зоне доступа моего взгляда, то эта милость, она тебе не придет. So in our life, all treasure and all valuable transcendental things, they come from this kick of Nityananda Prabhu. Поэтому в нашей жизни все самые трансцендентные, все самые лучшие сокровища, они приходят как раз от этого пинка, волшебного пинка Нитянанды Прабху. So, but now in Kali Yuga, disciples they're not so surrendered. Но сейчас Kali Yuga ученики они не могут так предаваться. If Gurudev will be strict or rough with anyone, they'll become upset and make a protest. Если Гурудев будет кем-то жестко себя вести или там как-то очень так наставлять их своеобразным образом таким, они просто расстроятся. Шрила Прабхупада used to say, now I have to blow on Peter. Бхактивинода Ваманка с вами Махарадж говорил, что сейчас мне приходится просто дуть на пенту. Pent means when there's rice left over from the previous night, then they put it in water. And then the next morning it's served cold. Что такое пента? Пента, когда готовят обед, то и после обеда, после того, как все преданные покушают, то остатки риса, чтобы они не испортились, их помещают в воду, и до следующего дня этот рис, он не портится. И когда наступает время следующего дня просада, то тогда этот рис, его раздают, но он холодный. So he said, have to blow pente means that if you have fresh rice hot, then it may be hot, so you blow. But the rice from the previous night has been soaking in water, and even this I have to blow now. That means that the disciples now, they are so fragile, they are so not surrendered, and they don't have affection, that if Guru will push them a little bit, then they become very hot. Hot-hated. Что это означает, что когда рис раздают, да, то этот рис, он уже холодный, но когда горячий рис раздают, то это вполне оправдано, что ты, пытаясь как-то остудить этот рис, ты на него дуешь. И Шрила Бхактивинода Ваманка с вами Махараджа, он сказал, что мне приходится дуть на пенту, то есть мне приходится дуть не на горячий рис, а на уже вот этот холодный рис просто на всякий пожарный, чтобы ученик не... То есть вот так вот прям... Очень хрупкие сейчас ученики, у них нет любви, и у них нет никакого шаранагати, никакого предания в них нет. И поэтому мне приходится вот так их ублажать, что даже дуть на пенту уже на самый холодный рис. Поэтому милость и любви Гурудева они понять не могут. А так не надо быть такими. Поэтому мы пришли сюда, в это самое место, для того, чтобы памятовать о славе Нитянанды Прабху и его пракаше Шри Гурудеве. So this place is called Srinagarbhat. Это место получило название Шринагарбхат. Why? Почему? Тасам таксо магамадам викшаманам чакешава прашамая прасадая таттрайва антидиата. Shukadev Goswami said, in Rasalila, when Krishna saw that the gopis had become intoxicated by their good fortune, and at the same time he saw that Radhika was in Mar, then Krishna took the hand of Radhika and quickly disappeared from that place. Шукадев Госвами говорит, что во время танца Расы, когда все гопи они стали опьяненными от своей благой удачи, того, что Шри Кришна им казалось танцевал с каждой из них, и вдруг Шри Кришна он увидел, что Радика находится в мане, испытывает ревнивый гнев, то тут же Шри Кришна забрал все свои формы и исчез с Радикой, взяв ее за руку и скрывшись в лесу вдвоем. So, Keshav. Keshan Vayateiti Keshav. That means that when Krishna left alone with Radhika, they enjoyed beautiful pastimes in the Kunjshriya. Keshav означает Keshav Vayateiti Keshav. Это означает, что когда Шри Кришна он забрал с собой Радику, то на берегах Ямуны, Кунджах, они наслаждались удивительно сладостными лилами друг с другом. Because in their loving pastimes, Krishna played the role of Radhika and Radhika played the role of Krishna. So then at the end, as a joke, Shri Krishna combed Radhika's hair and made it in a bun like a cowherd boy on her head. Yeah, из-за того, что Радика с Кришной по мере своих лил не обменялись ролями, то есть Радика стала играть роль Кришны, Кришна стала играть роль Радики, то в конце этих лил Шри Кришна взял и завязал волосы Радики по-мальчишески, как мальчики-пастушки обычно носят, такой
пучок собранные волосы на макушке. Then Radhika said, "Don't you fix my hair properly, otherwise, when my, if my sakhi see me, they'll make a joke." А потом Радика сказала: "Приведи мои волосы в порядок, потому что если мои подружки увидят такую мою прическу, они потом надо мной насмеются будут." So then Krishna untied the hair of Radhika, was combing it, and then making veni and decorating Radhika with flowers. That means Krishna was doing Radhika's Sringar. So this tree here, under which Krishna did the Sringar of Radhika, is called Sringaravat. И тогда Шри Кришна, он распустил волосы Шримати Радхарани, заплел их в вене, заплел их в косичку и украсил цветами. То есть, иными словами, Шри Кришна сделал Шрингар Шримати Радхики под этим деревом. И поэтому под тем самым деревом, в котором Шри Кришна украшал Шримати Радхику, делал ей Шрингар, она получила название Шрингарбар. So there's a beautiful ancient painting in the temple here. Тут в храме очень красивые такие картины, орнаменты очень красивые. Afterwards you can go and have darshan, where Krishna is Radhika sitting down and Krishna is kneeling behind her and combing her hair, and Radhika is looking in the mirror, but she's not looking at herself. She's looking, seeing how Krishna, how beautiful he is when he's doing the service of Radha Dasya. И вот тут есть такая картинка того, что Радика она сидит, а Шри Кришна он так склонился сзади и расчесывает, делает ей, расчесывает ее волосы, делает ей прическу. И Радика она держит зеркальце, но в это зеркальце она смотрит не на себя, а на то, насколько прекрасно выглядит Кришна, насколько сладостно он выглядит, старательно заплетая волосы Радики. So the Goswamis here in this line, they are in the family line of the descendants, adopted descendants, not direct descendants, but adopted descendants of Nityananda. На самом этой линии они ведут свое начало не от Нитянанды Прабху, а от усыновленного сына члена. So, almost a few hundred years ago. То есть это не прямая, не от Нитянанды Прабху напрямую, потому что у нее не было детей. A few hundred years ago, the acharya here, his name was Jagannanda Das Goswami. Acharya здесь несколько сотен лет назад звали Jagannanda Das. And one Vaishnav. Goswami. Jagannanda Das Goswami. Jagannanda Das Goswami. Young Vaishnava came here to Sringarbhat and took a diksha from him. И юные Вайшнавы они пришли и получили от него дикшу. And that Vaishnava, when he later became famous as our Jagannath Das Babaji Maharaj. Один из этих Вайшнава впоследствии стал нашим Jagannath Das Babaji Maharaj. Шикшагуру of Шрила Бхактинатха. Шикшагуру Бхактинатха Такура. Шрила Jagannath Das Babaji Maharaj took diksha here from Jagannath Das. Jagannath Das Goswami, Jagannath получил инициацию наша. Don't worry, breakfast is coming. Jagannath Das Babaji Maharaj, да. Jagannath Das Babaji Maharaj ki jai, Sringaravat ki jai, Padipavan Paramagya, Prabhu Nanda Parmamani Kumar Singh, Nityananda Prabhu.